Всем привет! Приехал Renault Megane 2 2005 года 1.6. Клиент жалуется на то, что течет масло со стороны ГРМ и большой расход масла. Так, чуть-чуть тут уже подразобрал. Смотрим на крышку расширительного бачка, эмульсия тут. В антифризе масло. В задней части двигателя тоже все в масле. Клиент говорит, обращался на СТО, ему делали герметизацию головки, но головку походу даже не снимали. Потом он туда ездил по гарантии 6 раз. В общем, ничего не изменилось, масло так и течет. Вот приехал ко мне. Сейчас будем разбирать ГРМ, снимать головку. Снял крышку ГРМ. Там у нас получается все в масле. Ремень тоже в масле. Какой-то ржавый фазорегулятор стоит. Ролик тоже в масле. Продолжаем разбирать. Снял шкивы. Кто-то тут сальник фазорегулятора намазал снаружи герметиком. Непонятно зачем. Ремень в масле. Состояние хорошее, но в масле. Надо будет его поменять. Ролики в нормальном состоянии. Только от масла отмыть и все. Так, продолжаем разбирать. Снял пластиковую часть впускного коллектора. Все на герметике. Клапан фазорегулятора прошлые дельцы извозюкали в герметике. Видимо, пропускало вот это вот кольцо уплотнительное. Его надо будет заменить обязательно. В принципе, как и все прокладки. Снял клапанную крышку, распредвалы. Снял головку. Головку отдал в ремонт. Там на замену направляющих, но об этом чуть позже. Что мы здесь видим? Большой нагар на поршнях. Скорее всего, кольца маслосъемные залегшие. Цилиндры более-менее нормальные, но все равно надо все это разбирать, промерять. Но клиент наотрез отказался дальше лезть в двигатель по финансовым причинам. Поэтому здесь будут просто почищены поршня от нагара и установлена отремонтированная головка на место. Краткий обзор запчастей. Прокладка ГБЦ Картека. Прокладка впуск Элринг. Прокладка выпуск Виктор Рейнс, свечи Денса, прокладки впускного коллектора резиновые 4 штуки Аджуса, сальник клапана фазорегулятора Картека, колечко резиновое под сапун Renault оригинал, сальники клапанов Аджуса, сальник коленвала и сальник
распредвала выпуск L-Ring, прокладка под дроссельную заслонку Renault Original, прокладка под термостат нового образца L-Ring, сальник под фазорегулятор от Jusa, ремень GRM Gates, фильтр масляный MAN. И еще клиент попросил поменять подушку двигателя заднюю. Подушка Сасик. Так, помимо всего прочего, еще были заменены все клапана фирмы АЕ и направляющие втулки Фрессика. Все каталожники на запчасти будут в конце видео. По ГБЦ отфрезеровали плоскость, 5 соток сняли, поменяли все клапана и все направляющие, так как был большой износ и на стержне клапана, и на направляющих втулках. Головку хорошо отмыли все. Сейчас остается установить сальники клапанов новые. Установил новые сальники клапанов. Сейчас буду засухаривать клапана. Засухарил головку. Установил новую прокладку термостата. Кстати, масло в расширительном бачке было из-за того, что вот эта прокладка была старая, задубевшая. Тут все было герметиком измазано. И так как на этом моторе антифризные каналы здесь пересекаются с масляными, масло попадало в антифриз. Установил термостат. Очистил поршня от нагара. Тут вот видно, что на этом двигателе когда-то рвался, видимо, ремень ГРМ, и выпускные клапана встречались с поршнями. Тут вот так же. Головку установил.